Подивимось, що нам розкажуть орки? Трирочки триденної, триденної війни. Трирочки триденної війни. Увімкнемо їм гучність. І не забуваємо, що піді мною ви бачите ступа відьмаків ЗСУ це наша з вами головна робота. А ось ось тут де, ось тут, ось тут де орки. У віконці будуть, бачите, до орки у віконці будуть, що у мене палець. Якісь. То допит орків, Не ставтеся до цього як до розмови з людьми. Це просто допит злочинців. Допит злочинців, які ще не визнали свої провини. І хто їх зна, здатні вони взагалі визнавати хоч і якусь свою провину. Але це не робить нашу з вами роботу марною. Все одно ми розлагаємо їх зсередини своєї роботи. роботою і допомагаємо головне війську Поїхали. Здравствуйте. Привет. Я из Белгорода, а вы откуда? И я из Белгорода, представляете? Что-то мне лицо ваше... Ну, город Белгород. Вы, случайно, Маленький. не в военкомате работаете да. в Белгороде? Юристом, да, вы уже становились на учет, очевидно, Да. Да, я вас там видел, я там проходил, а вы там тоже были. Так по -моему, работай. По-моему, Степан Андреевич. Бан, зовут, Бондаренко, да? Бондаренко, да. Во! Ну, он самый. Очень рад вас встретить, я тоже из Харькова. И начальник у меня, если помните, генерал Шухевич Роман Да. Когда увидел вас в Ютубе, пересмотрел все ваши ролики почти. Да, их там больше тысячи. вы что, с ума сошли. Не, ну когда время есть, смотрю. Очень. Очень не подобається, як ви їх. Спасибо, спасибо. Дякую вам. А ви звідки з Харкова? Бо, бо в мене написано Тернопіль. Наводна гора. Тернопіль гора. Написано. Пишуть. Народна гора. Зрозумів, зрозумів, зрозумів. Ну, я Салцівки, ви мабуть, знаєте, якщо дивитесь. Знаю, знаю. Ну, добре, радий вас бачити. Ми з вами в прямому етері. Якщо бажання щось сказати є, то я помовчу. Та ні, все вам, всього вам найкращого. Слава Україні. Героям слава. Дякую. До побачим. Да побачим. В военкомате работаю. Нет, схоже на Игоря Вадимовича. Ну, на самом деле, схоже, но нет. Эслам друзья мои, подписываемся на, э, на пана Экберта, нашего эстонского товарища. Подписываемся, друзья, обовязково. Подписываемся на пана Экберта. НТЖ да уж давно противит, да уже, да уже. Уже канале взменылось, пана Экберта. Что? У тебя какая-то хрень во рту застряла. А, я понял, это дудка. Да. Ну, я, может, был, думал, какой-то медицинский э, агрегат. Не, не. Понял. А сам откуда? Я с России. Да ты что? Неужели, да. неужели Рим присоединили к Российской Федерации? Нет. Как так? Да я... Ну, ты в Риме. Не, я не в Риме. А, где? Лацио, Лацио, да, Лацио. Латвия. Ты откуда? Город-герой Белгород. С Белгорода. С Белгорода, да. Из Белгорода. С Белгорода. Это когда с крыши слез. А ты откуда? Я извиняюсь, если... Я извиняюсь, если неправильно сказал. Да не, ну что ты, что ты, это? это вопросы к твоему учителю в школьном. Так не, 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 я согласен. Не к тебе. Плохо работало. Двой... Не, я думаю, к учителю тоже вопросов не должно быть. Я думаю, зависит от человека, если он, то это его проблема. А это значит, что учитель не заинтересовал. Если бы учитель интересно вел свой предмет, ты бы вряд ли стал прогуливать. Ну, тоже вариант. Нет, всегда вопрос к учителю. Всегда. Если бы не согласен. Как тебя в Италию-то занесло? Да, это VPN. VPN итальянский? Да. А зачем тебе? Ну, нужен просто. Да? Ты скрываешься от военкомата? Не, я от него вообще никогда не скрывался. А я работаю в военкомате. Может быть, Родину вместе позащищаем? Думаешь? Ну, думаю. Я предлагаю. Что мне думать? Это работа моя такая, предлагать. все же отменили вроде бы мобилизацию. Что значит отменили? Указ президента от 22 сентября 22 -го же года действует по сей день частичная частичной мобилизации. Никто его не отменял. А что себе по телевизору вроде бы говорили, отменили? Я телевизор не смотрю, я руководствуюсь нормативными документами, а не телевизионными заявлениями. Вот когда мне придет, значит, распоряжение, что указ отменен, я и буду этим руководствоваться. А телевизор для Но меня... А не... много вообще добровольцев? Да откуда же? Ну, 3 миллиона 200 тысяч платят в Белгороде. А это не самый большой город. А теперь включи мозга, подумай, много ли добровольцев? Кто приехал? Да нет, военкомата мы уже давно не прячемся. И никогда не прятались. А сколько тебе лет? Мне 23 года. А почему ты говоришь, давно не прячемся? Я говорю, давно не прячемся и никогда не прятались. Ну вот как-то это не коррелируется, одно утверждение с другим. Если ну, давно да, не да, прячемся, то когда-то да, же да, все-таки да. прятались, правильно? Ну, вон, контракт надо? На контракт? На контракт, Подождите? да. А что можно? Ну а что же нельзя-то? Ты а что, ре рекламу не видишь на улицах городов своих? А, реклама на улице, я думаю, это все неправ... ну, неправда. Да почему же неправда? Правда? Не вся просто. Ну, в Москве там пишут 5200. Ну это же Москва, это в Белгороде. Москва ну, же... Как бабок можно помаять? Москва же не Россия. Как бабок помаять? Москва, Россия. Ну как Москва, это Россия? Ну что вы, пацаны? Вы сами-то откуда родом? Как бабок помаять? Да подожди с бабками. Да я разговариваю с человеком. С бабки. Бабки, бабки. Одни бабки в голове. Не, ну он просто вчера в США собирался, там хорошо, говорят, платят. В, ну, в, а ему все равно в какой армии служить? В американской или в российской, да? Но. Родину не любят, да? Ну, он сам киргиз ему так-то пухов вообще. не А, кажется. то есть про, киргиз, про киргизскую армию вообще речь не идет. Так ты ему скажи, что мы да, его да, не Он да, покажи. Да. Ты вот ему скажи, вот эти штуки, ты, ты ему скажи, что мы не можем взять в нашу армию. Он же ж не гражданин. Да ну нахуй. А ты можешь разговаривать, на каком языке, кроме матерного? Я российский да. офицер, у меня и то уши вянут. Mm. Ну, все, понял. Российцы... Российский офицер, это хорошо. А кто по званию? Подполковник. Серьезно? Ну, теперь. Ну, все, тогда извиняюсь. Смирно, нахуй. Шапочку одень и поешь. Ну, ладно. А откуда вы сами? Владивосток. Ух, нихрена себе. А, так вы служите. Нахрена вы мне это вот мозги... Ох, ребятки, 155 го ваше потрепали, конечно, крепко. До сих пор трепают. Вы сейчас дел... Вы сейчас в ППД или, или на СВО? Я не слышу тебя. Линдаже. А, так вы на, на выполнение боевой задачи? Да. Ну, ваша же, если мне память не изменяет на курском направлении, бригада. А что ж вы байтики бьете и сидите в чат рулетки? Ну, пока есть время. Я понимаю, что да, время, время есть. А офицеры что говорят по поводу таких развлечений? Вы же лица Они... свои палите. Да. Столько солдат из что ли. Слышишь, а вот твой друг Киргиз, у него есть наш паспорт? Да. Да я родился в России, в России я русский, я Артем Сергеевич. Он а. просто киргиз да. Я просто батя Киргиз. А, я понял. А у него какой? А я не скажу, не надо этого. Этого не надо знать. Да не, ну наверняка что-нибудь связано с твоим э, национальным Негар, происхождением. Не, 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 негр, негр, Позывной негр? Нормально. Да. Да, вы давно контракт подписали. А что это? Как денег помаять можно? Ну нормально, ты же контракт уже подписал, что ж тебе еще надо? Что ж тебе еще надо, лишенец? Что ж ты еще хочешь? Что ж ты еще хочешь от родины-то? А мне не дали мульты вот эти вот. А ты когда подписал контракт? Я с 21 года служил. С какого? С 21 вот правильно дед мне говорил. На фронт надо идти не в 1941, а в 44-м. А ты, дурак, в 1941 пошел. Ну и все. Я, в смысле, я не на фронт пошел, я просто служить пошел контракт. Тоже знал, что война начнется. В 21-м, э, да нет, ну не, не говори, в ноябре уже было понятно, что начнется, однозначно уже было понятно и понятно, когда, куда же вы. Так, 155-я Владивостокская бригада морской пехоты, идентифицировать каждого, возможно, позывный не э, негра Артем Сергеевич, ну как минимум. Вот мы видим врага в обличье, вот мы видим врага в обличье, но втек. Невидимо, жаль.